Всем привет, ребят! Это канал Время строить. Меня зовут Артур, с нами Санек. И мы сегодня идем в лес, на ручей. Канал Время строить. Меня зовут Артур, это Санек. Всем привет! Сегодня идем, в общем, на ручей, куда-нибудь подальше, в другую сторону, немножко не в ту, куда мы ходили. Вот, пойдем подальше вверх по ручью, хотим разжечь костер, ну и по желанию посмотреть чагу. У меня топор есть. Короче, пойдем в лес просто покушать. Разжечь костерчик. Собственно, вот такой будет ролик. В общем, ладно, пошли. Ребят, на мотособаке гоняют. Сперва снегоход проехал, мотособака. Тоже откуда-то. Как этот слоник какой-то на коленках едет. Она еще и молится сверху. С этого, с ручья, видимо, топит. Так, мы еще дошли только до карьера. Блин, надо, наверное, другим маршрутом, да, немножко пойти. Саня сушничок. Да, Саня? Ага. Я вчера вам говорил, ложитесь пораньше спать. О чем мы будем слушать умного человека? Ясно. Все понятно. Итак, зашли в лесные дебри. Уже сразу тут стало немножечко потемнее. Сейчас, кстати, скоро будет темнать. Не получилось идти с самого утра. Пошли днем. Хотя сейчас промежуточность светового дня очень короткая. С каждым днем короче. И самый короткий день будет 22 декабря. Луна сейчас старая, убывающая получается. Идет снег. Температура за бортом где-то 9 градусов, 10. Тепло, в общем. А теперь поговорим о знаках зодиака. Давай не будем. Везде натоптаны такие. Накатано. Накатано уже, да. Снегоходами, мотособаками. Впереди у нас ручей. Капец, вообще сложно идти сейчас стало. А? Сложно стало идти. Ага. Итак, ну вот дошли мы до свинобазы этой, до свинарника. Здесь у нас поле. Идем к ручью. Сейчас дойдем до ручья. Немножко поднимемся там по ручью. И, наверное, там, да, с вами привал. Ну, Да. мы уже почти пришли. Да? Да. Я на все согласен. Смотри, везде такие таблички стоят, что там, что тут. Как будто минное поле здесь. Со времен... Это обычно предупреждение, если газовые трубы зарыты. Смотри, там какой горизонт, там какие-то возвышенности пошли. Какие-то горы. Угу. Вот, Что, метель идет? был бы буран, я бы туда бы скатался. Есть борщевик, да, или что это тут такое? Сухой. Вот этот как будто, знаешь, это вот дерево, оно как будто мост поднятый смотрится. А, вот это? Да, мы здесь вот были. Видишь, Вон там то. деревья завалено, Вон там. то. Там завалено, там завалено. Так, у нас ручей тут уже стал. Че, давай туда здесь разожгем костер. Где? Вот там, на этом месте. Далеко туда не пойдем. То, что я забыл ужин. Что мы, походу, его уже в магазине оставили. Пошли обратно, да? Мы пойдем обратно за ужином и скоро вернемся. И покидайте нас. Ребят, не знаю, видно меня или нет на камеру.
Костельчик у нас тут что-то то горит, то гаснет. Мне кажется, нехватка кислорода. Да, да, тут этот сквознячка нету вот это. О, на улице уже темновато так. Чагу собирать не стали, просто мы уже просто не успели, можно сказать, потому что поздно пошли, темно. Так, перекусили, покушали, греемся у костра, сидим. Очень здесь интересно, свежий воздух. Бля, я фильм вспомнил. Слышно, как журчит ручеек даже. Вообще четко. У нас здесь ручеек, вот там вот. Удочек нету. Ага. Так, ребят, в общем, мы уже погрелись, посидели на улице. Кромешная темнотень. Сейчас пойдем обратно. Есть проблема. Ты теперь На посветила дачу. или не куда не пишешь? Так, подожди-ка. Давай я рюкзак возьму. Да, заебись. Вон, давай рюкзак возьму, а тебе штатив дам. Слышь, Сань? Так, здесь у нас мостик. Ну-ка, пойдем посмотрим. Ух ты, ни хрена. Смотри, он как разгорелся. Ага. Я сейчас охуел, не помню, что это такое было. Я тоже, да. Он горит наш костюм. Мы вроде его потушили. Если наконец ебались, теперь можно нормально поработать. Здесь у нас мостик. И ручей дальше пошел. А куда мостик идет? Вот. Ну туда он пошел дальше, по трассе. Буквально часа два назад шли вперед. И вот следы вон как замело. Ну не сильно, ну снег валит, все валит. Снегопад. Короче, я так подумал, и, наверное, да, ближе к летам, у этого места, где мы костер сейчас жгли. Я, конечно, блядь, рад, но я нихуя не вижу. Жгли где костер, там, в общем, около ручья. Так, Вообще, охуенное место. да, там место очень хорошее. И я так думаю, там сделать столик, скамеечку, навесик какой-нибудь такой небольшой. Чтобы хотя бы приходить, там можно было посидеть. Природа все-таки. Да и вообще, если даже лесники будут ходить, там охотники, им тоже будет хорошо. Будут где остановиться, посидеть, отдохнуть, чай попить, костер пожечь. Так что я за такое. Если кому нравится такая идея, поддержите лайком и напишите в комментариях. Просто хотя бы можно плюсик поставить. И летом можно собрать команду и сделать что-нибудь там интересное. Так, ребят, мы уже пришли. Фух, на дачу снег вообще валит капитально. Вон Саня вообще всего замело. Фу, надо было отряхнуться сперва. Ладно, хрен с ним. Так, наверное, в следующем ролике надо будет сюда прийти. Ну, вообще не в следующем ролике, а в следующий раз. Затопить нормально печку, затопить баньку. Наверное, в баньку надо будет сгонять, да? То, что ты считаешь? Да. Так, тут мы у камина оставили водичку, чтобы она отогревалась. И она, ребята, отогрелась. О! Вот почему мне так сложно было идти. Почему? На Смотри, чайник какой.
Горячий, да? Так, ребят, в общем, такой видос был. Кому понравилось, ставьте лайк. Подписывайтесь на канал. Погуляли сегодня по лесу. Можно сказать, без пользы сходили. Так, подышали свежим воздухом, и, в принципе, все. Чагу не собрали, ничего не собрали. Поздно ходили. Надо было просто пораньше пойти. В общем, всем пока, до скорых встреч, увидимся в новых видео. Пока.